时也命也，我已用完所有手段。胡云浩，我不会让你死，你才是斗罗大陆的未来。 接到了我们整个族群的存亡。Сцена жертвоприношения Вансюэр взрывает сюжет боевого континента 2. Режиссер добавил спорные кадры трансформации, что вызвало бурю обсуждений. Звериная волна наступает. 10 великих свирепых зверей выходят на сцену. Как Хуэйхао справится с этой смертельной угрозой? Вышел трейлер 107 серии аниме «Боевой континент 2». Это одна из самых зрелищных и эмоциональных сцен во всем сюжете. Потому что в ней наконец-то показали момент жертвоприношения Вансюэр. Однако неожиданно режиссер добавил несколько провокационных элементов, вызвавших споры. Кроме того, начинается новая крупная арка. Поэтому давайте разберемся подробнее. Многие поклонники оригинального романа знают о сцене жертвоприношения Вансюэр. Она считается одним из самых запоминающихся эпизодов книги. Ранее многие боялись, что ее вырежут из адаптации, но, к счастью, ее оставили и даже уделили особое внимание. По сюжету Хуэйхао оказывается на грани смерти, попав в окружение врагов, и Вансюэр жертвует собой, чтобы его спасти, но сама при этом погибает. Нас ждет кровавая и трагичная сцена жертвоприношения Вансюэр. Похоже, вся серия будет посвящена именно этой сцене, ведь сразу после нее начинается следующая ключевая сюжетная линия – возвращение Танутун. На данный момент во всей серии Боевого континента уже 3 героини совершили жертвоприношение. Если сравнивать, Сяову и Аинь пожертвовали собой ради любимых. А вот ситуация с Вансюэр выглядит неясно. В аниме ее чувства к Хуэйхао остаются безответными. После просмотра трейлера многие не испытали сильных эмоций, ведь жертва Вансюэр показана как односторонняя и без взаимности. Тем временем Хуэйхао и Нань Цю отправились на поиски ее матери. Город уже полностью окружен, и старейшина Сюаньцзы с другими не может пробиться к ним на помощь. Единственный, кто может им помочь, это Вансюэр, но ее сил явно недостаточно, чтобы противостоять титулованным из культа Святого Духа. В трейлере показано, как Хуэйхао получает серьезнейшие травмы. Он отчаянно заявляет, что все его козыри исчерпаны. Кровь в его теле уже почернела от нагрузки, и он находится на грани смерти. Когда Хуэйхао оказался в смертельной ловушке, окруженный 2 титулованными злыми духовными мастерами, на помощь наконец прибыла Вансюэр. Однако, даже когда они вдвоем с Хуэйхао объединились, используя слияние боевых духов, им не удалось одолеть этих 2 сильнейших противников. Чтобы спасти Вансюэр, Хуэйхао решается на самопожертвование. Он поджигает свое духовное море, что позволяет временно вывести духовную силу на максимум. Благодаря мощной поддержке от техники 3 абсолютных удара Хаодун, Хуэйхао отбивает атаку не только 2 титулованных, но и целой армии духовных инженеров, и в итоге успевает спасти Вансюэр, а также Нань Цю и ее мать. Но хотя им и удалось сбежать, состояние Хуэйхао критическое. Сожжение духовного моря – это необратимые повреждения, и когда оно полностью выгорит, Хуэйхао неизбежно погибнет. Именно в этот момент Вансюэр раскрывает свою настоящую сущность. Она – это та самая императорская трехглазая львица, с которой Хуэйхао встретился в Звездном лесу много лет назад. Услышав признание, Хуэйхао наконец открыто признается, что он тоже любит Вансюэр. Услышав это, она решается на добровольное жертвоприношение. Вансюэр, стоя у него за спиной, смотрит на него с глубоким отчаянием и болью в глазах. Видеть, как любимый человек готов отдать жизнь ради нее, всколыхнуло ее чувства, и она решается на жертву. Когда Вансюэр начала жертвоприношение, золотистый свет вспыхнул на ее теле, и Нань Цю с матерью не могли пошевелиться, как будто их парализовало. В эпицентре света вокруг Вансюэр заклубились золотые огненные волны, поглотив весь окружающий мир. Ее фигура начала растворяться, превращаясь в светящееся золотое облако, которое медленно влилось в тело Хуэйхао, словно растопленное золото. Вансюэр, она появляется в образе с распущенными волосами и окутана золотистым светом, что усиливает драматизм и визуальное воздействие сцены. Хуэйхао отчаянно кричал «Не надо!», но Вансюэр поцеловала его. Постепенно золотой свет полностью охватил тело Хуэйхао, погасил пылающее пламя его души.
Как только жертва завершилась, у Хуэйхао появилось новое розово-золотое духовное кольцо, а его духовное море полностью восстановилось. Его сила резко возросла. С 60 уровня он сразу поднялся на 70-й, прибавив целых 10 уровней за раз. Его духовная сила также достигла совершенно нового уровня. После этого все трое, Хуэйхао, Нантюцю и ее мать, опустились на одно колено и обратились к небу, выражая безмерную благодарность и уважение к Вэньцюэр. Они прекрасно понимали, если бы не ее жертва, Хуэйхао и все они погибли бы. После этой жертвы над звездным лесом неожиданно разразился ливень, которого не было 100 лет, хотя на небе не было ни единого облака. В конце дождя появилось кроваво-красное сияние, окрасив все небо над лесом в алый цвет. Казалось, сама природа оплакивает трагическую жертву Вэньцюэр. В этот момент в ярость пришел сам звериный бог Дитянь, правитель звездного леса. Он узнал о жертве и тут же попытался использовать технику возврата, чтобы забрать ее душу обратно, но Вэньцюэр отказалась возвращаться. Она хотела пожертвовать собой ради Хуэйхао. Это окончательно взбесило Дитяня. Он считал Вэньцюэр своей дочерью, а теперь увидел, как она жертвует собой ради человеческого мастера. Более того, с ее жертвой вся судьбоносная сила звездного леса перешла к Хуэйхао, что стало последней каплей. Кроме жертвоприношения, в трейлере также показали начало звериной волны, еще одного важного события. Причина проста. После смерти Вэньцюэр, которая была императорским священным зверем, звездный лес приходит в ярость и объявляет войну человечеству. Разгневанный Дитянь немедленно собрал 4 величайших свирепых зверей, чтобы начать атаку на Академию Шрека. Это событие также является ключевой сценой романа. Хуэйхао возвращается в город Шрека, чтобы сдержать натиск. При этом появляются все 10 величайших зверей, дизайн которых уже был ранее показан в концепт-артах. Среди них главный зверей, звериный бог Дитянь, которого особенно ждут фанаты. Также после жертвы Вэньцюэр Хуэйхао получает новое духовное кольцо и кость, а еще начинается пробуждение памяти Ван Дунэр. Это тоже станет важной сюжетной линией в будущем. Жертвоприношение Вэньцюэр пробуждает божественную силу Тану Тун. Появляется золотая бабочка-дракон. Вэньцюэр наконец начала раскрывать свою божественную силу. Хотя она всего лишь 15-тысячелетний духовный зверь, по уровню силы она уже как мастер с 7 кольцами. А по реальной боевой мощи могла соперничать даже с мастером 80 ранга. Именно поэтому, когда Хуэйхао оказался в смертельной опасности, Вэньцюэр не колебалась и бросилась на помощь, но, к сожалению, ее силы оказалось недостаточно против титулованного. Масло в огонь подлила Ма Сяо Тао, которая не учла, что Хуэйхао вернется, и оставила 2 самых сильных титулованных бойцов. В результате этого произошла трагедия, которую невозможно было предотвратить. После смерти Вэньцюэр, Ван Дунэр, это вторая личность Тану Тун, пребывала в бессознательном состоянии. Однако божественное сознание Вэньцюэр вошло в нее. Так на сцену наконец-то выходит взрослая форма богини света. Но теперь Тану Тун наконец получает одну из самых зрелищных и значимых трансформаций. Ее новый облик – это сочетание распущенных волос, грациозной внешности и холодного выражения лица. Жертва Вэньцюэр действительно стала подарком для Хуэйхао и Тану Тун. Она выбрала самую решительную форму жертвоприношения, полностью растворила и душу, и тело, слившись с Хуэйхао. В результате он получил новые духовные навыки, и его духовные глаза эволюционировали. В предстоящих сериях персонажи высшего уровня Академии Шрека также получат обновленные образы. Особенно женские персонажи. Теперь, став супертитулованным, их снаряжение и внешний вид улучшены, и можно ожидать зрелищных битв с обеих сторон. Предстоящая арка обещает быть одной из самых мощных и насыщенных событиями во всей истории Боевого континента 2. Напишите в комментариях, что вы думаете о такой невероятной жертве Вэньцюэр. Большое спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока!